Сейчас мы сделаем декорацию к нашей новой сказке.